Итак, мы наблюдаем забор, длинный очень, еще одну длинную стенку очень. Они ребристые, и поэтому сейчас мы можем наблюдать интересный звуковой эффект. Слушаем. Также я могу щелкнуть жвачкой. Секундочку. Еще раз. Вот такие чудеса. Ногой топни. Ногой, да. Ну это тихо, конечно, но вот. Может там на другом месте чуть-чуть, вот так вот. Звук другой. Звук другой, но, по-моему, погромче стал.